на что мы обращаем внимание, больше всего, конечно же, сейчас на частоту интонирования, на дикцию развития артикуляции. В общем, э, если у вас появятся вопросы, вы можете после занятия обязательно мы можем пообщаться. Э, и у нас, значит, фрагмент занятия покажем, потом мы вас попросим пройти в актовый зал, и вы посмотрите э, небольшое концертное выступление из 8 номеров, 8-9 номеров, уже немножечко у нас девочки, которые уже постарше. Ну и я думаю, что у нас будет такая творческая дружеская атмосфера. Первое упражнение, которое мы, с чего мы начинаем, это на, немножечко разогреваемся в плане дыхания. Да? Упражнение на дыхание. Да? Пробуем, ставим перед собой ручки. Ставим перед собой ручки. Еще сюда отойди. Да. Представляем, что у нас в ручках шар. Да? Шар, который мы проткнули в дырочку. Мы сейчас с вами делаем вдох, сжимаем ручки и на звук выдыхаем медленно. Вдохнули носиком. Хорошо. Снова вдохнули носиком. Хорошо, немножечко меняем. Вдыхаем носиком. Да? Вдохнули. Хорошо, спасибо. Еще раз вдохнули. Хорошо. Ставим ручки перед собой. Активный вдох носиком и активный выдох ротиком. При вдохе ручки у нас в сторону и тут при выдохе перед собой. Активный вдох носиком. Выдох. Еще еще, еще. То же самое, наклоняем корпус, то же самое делаем в наклоне. Вдыхаем, ручки в стороны расходятся. Перед собой еще, еще разок. Хорошо, спасибо, спасибо. Есть у нас такое упражнение, да? У опушки на приборке жили кто? 33 года. Хорошо. Ну, читаем пока до 10. Но дальше развиваться в этом плане. У Акушки на приборке вместе со мной активно очень хорошо работает. У акушки на приборке жили 33 года. Делаем вдох считание Егора до 10. Раз. Раз его. С закрытым ртом идет самая маленькая нагрузка на связочки. С закрытым ртом не сцеплены. Ротики положили. Пыль, попаю, литий, пробуем что-то проговорить. Считаем до 10. Один тихонечко, десять громко. да? Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Хорошо, наоборот, девинуэнта. Начинаем громко, заканчиваем тихонечко. наши губы. Хорошо, то же самое делаем, но кричим шепотом. Установочка на крик шепотом. И... Маша! Снова звонка Маша! И снова шепотом. Маша! Хорошо, спасибо. Следующее упражнение. Возьмите, пожалуйста, колокольчики. Мы в веночке, листовик в день. Мы Ай, вот サのゴを使た。<music> одну часть буду я говорить, другую. Даша, ты, может быть, знаешь, это покажешь, да? Пробуем сделать одну ножку, потом, одну ножку, топом, да? Пробуем. Приготовились, пожалуйста, мы сейчас вам покажем песенку, которую мы только-только, она у нас в работе. Поэтому возьмите, пожалуйста, микрофончик. Арина, и Дарья, вы пока. Микрофонами мы пользуемся для того, чтобы, ну, мы учимся, как правильно их держать. Начинаем это прямо в классе. Песенка у нас называется «Выглядаем с